Этого человека хорошо знал весь послевоенный Харьков, как и его историю, реально страшную и трагическую. Кем же он был и что случилось с ним во время войны. Еще больше исторических фактов на нашем YouTube и Telegram-канале, ссылка в описании профиля. Когда Харьков в первый раз был занят немцами, еврейскому мальчику Йосе было 6 лет. Его семья не успела эвакуироваться, и это стоило родителям мальчика жизни. Немцам приглянулась их квартира, и чтобы освободить ее от жильцов, они просто повесили на балконе папу и маму Йоси. Самого мальчика мама успела отправить в молочный магазин с чайником, положив в него немного денег. До конца оккупации Йосю прятали соседи, а после войны он каждый день приходил к молочному магазину и стоял там, ожидая маму. Ему навсегда осталось все те же 6 лет, и единственным способом отвезти его домой было заговорить с ним о родителях. А в чайник ему давали деньги, и это была не милостыня, а слезы больной совести.